Заснеженный лес, начало февраля. Мы оказались тут еще до рассвета, продираясь на лыжах по ельнику. Снег в это время уже глубокий, и без лыж идти совершенно невозможно. Зимний лес в снежный период, даже в предрассветное время, кажется безжизненным. Нет привычного для другого времени года пения птиц. Заснеженные деревья очень красиво выглядят в свете налобного фонаря. А самая красивая картина зимнего выхода — это зимний лес в красноватом свете костра. По определенным причинам, оказавшись на месте еще затемно, мы первым делом развели костер. Не какой-нибудь там специальный, какой требуется для ночевки, длительной стоянки или хорошего обогрева, а простой небольшой костерок, с которым веселее провести час до нормальной видимости в хвойном лесу. Этот огонек поддерживал словно живое существо, подкармливая его сухими ветками, а он, в свою очередь, дает тепло и свет. В разведении костра в зимнее время нет ничего особо сильно сложного, если не складываются специфические условия, вроде ледяного дождя, когда даже бересто совершенно невозможно заставить гореть. Об основных принципах устройства костра я и хотел бы рассказать. Костер я обычно делаю на обеде, чтобы разогреть или приготовить еду и попутно обогреться. Место для остановки нужно выбирать такое, чтобы рядом было нормальное топливо для костра, а также какое-нибудь поваленное дерево, чтобы на нем было удобно сидеть. В зимние маршруты я предпочитаю с собой брать лучковую пилу. Она легкая и хорошо справляется с заготовкой не толстого сухостоя. Топор не очень практичен в этом случае. Срубить сухарину-то легко, но тяжело разделать ее на дрова, когда энергия удара гасится снегом, словно демпфером. Когда я спиливал сухую ель, то пришлось принять небольшой снежный душ. Этот момент показался мне забавным, и я оставил его. В качестве основного топлива лучше всего подходят вертикально стоящие сухие деревья хвойных пород. Лучше всего сосна, которая меньше всего стреляет угольками. Но у нас была только ель. Деревья же лиственных пород, покрытые толстой корой или берестой, сухими практически не бывают, просто сгнивая внутри после своей гибели. Если снег не глубок, то место для костра можно просто расчистить от снега до земли. В начале зимы это еще можно сделать. Сейчас же проще сделать небольшую подложку под костер, вроде настила из тех же самых дров, которые не успеют прогореть за то время, пока мы разогреваем еду и обогреваемся. Лучковая пила позволяет очень быстро напилить дрова и для этой цели. Можно подложить и упавшие сырые или гнилые деревца.
Одной из лучших комбинаций запала для костра я считаю нижние сухие ветви елей с берестом березы. Эти ветки сухие практически всегда, потому что густая крона дерева изолирует их от выпадающих осадков. Костер не имеет какой-либо специальной конфигурации. Необходимо лишь дать огню набрать необходимую силу, питая его тонкими ветками елей и сухими щепочками, а потом уже подкладывать более толстые дрова. Когда костер наберет необходимую силу и угли, он будет способен переварить даже сырые дрова, но именно развести огонь из такого топлива не выйдет. Павшие, горизонтально лежащие деревья впитывают влагу, которая в отрицательную температуру превращается в лед. В качестве топлива их использовать нельзя. После обеда пора в обратный путь, который становится гораздо легче из-за протаренной лыжни. В лесу такие лыжные следы, проложенные однажды, будут угадываться до конца весны, и никакой снег полностью их уже не сотрет. Только теплое весеннее солнце сгонит лыжню вместе с остальным снегом. А пока еще 2 месяца точно в этом месте будет шрам лыжни на глади снега, напоминающий о том, что здесь был человек.